еще раз о порядке событий, которые произойдут на Земле в ближайшее какое-то время. Это 6 глава, 12 стих. Это первое действие Бога на Земле. Землетрясение первое, и в течение часа их будет два. 8 глава, 5 стих. Между ними как бы затишье на полчаса. И вот этих полчаса ангелы в 7 главе проштамповали природную ветку, и забрали привитую ветку, 144 тысячи природная ветка и э, привитая ветка, это 7 глава 9 стих, множество народов из разных колен языков народности уже были перед престолом и Ансем Божьим. И в этот момент происходит э, вот под, подъем церкви. Ну, как мы говорим, но это не церкви, это соблюдающие заповеди Божьи, там же ж написано, и потому что слово церковь не употребляется вообще в откровении после седьмой ладокийской церкви. А, а есть выражение соблюдающие заповеди Божьи и веру в Иисуса Христа, неразрывная часть, если э, не, не получится по-другому. И вот 7 глава 9 стих говорит о том, что множество стоит уже перед престолом Ярсом Божьим. Природная привитая ветка уже стоят там. И вытекающие там дальше с 8 главы, с 5 стиха ниже, вытекающие обстоятельства от этого. Одна третья часть там то погибнет, там погибнет, там умрет, трава вся выгорит, астероид прилетает, воды горькие делает, еще один астероид прилетает, дырка в земле, выпускает оттуда сатану и всех его приспешников, закусывает пять месяцев, после этого одна третья часть людей погибает в военных сражениях, 200 миллионов всадников там участвуют, семь ровом завершают этот первый год трупы пособирали и все завершают этот год и начинается вот этих первых три с половиной года два свидетеля и лжепророк. Более подробно там есть видео, можете пос посмотреть на эту тему в хронологическом порядке. Это никто либо придумал, так написал Бог и так тому быть.